Есть кредиты, которые помогают решить задачу, а есть кредиты, которые за несколько месяцев превращаются в серьезную проблему. За 10 лет работы юристом и финансовым управляющим я заметила закономерность. Люди редко берут кредит с намерением попасть в долги. Всегда это выглядит разумно. Перехватить до зарплаты, взять на ремонт, закрыть старый долг. Но сложности начинаются не в момент просрочки. Они начинаются в момент неправильного расчета.